И она чихает 12 тысяч раз в день. Келли была обычно маленькой девочкой, но в один день в школе она начала чихать и не смогла остановиться. Келли говорит, что ей очень больно чихать, потому что она чихает 100 раз за один раз. Для нее стали сложными такие простые вещи, как ходить в школу, слушать музыку, кушать и даже разговаривать. Она так чихала на протяжении месяца, пока ее родители не повели по врачам. Когда врачи ее увидели, они были в шоке. Продолжение увидят только те, кто поставил лайк и подписался. Поставил лайк, подписался, тогда смотри. Келли сходила на прием к 6 врачам, но ни один из них не смог понять, в чем причина. Все они исключили возможность вируса, какого-то заражения или аллергии, но саму причину до сих пор не выяснили.